Значит, в ремонте телевизор Philips 32 PFL 3605/60. И на нем такой глюк, как можно это назвать. То есть при включении телевизор загорается, лейбл Philips появляется, потом через несколько секунд экран мерцает и он выключается. То есть что было произведено? Вот тут блок питания 715G3816P02H20002U. То есть произведена доработка маленькая. Тут вот есть оптопара. Так, сейчас. Вот. ИК-804. Вот это вот. На ее выход надо поставить конденсатор. Где-то 0,5 микрофарад. Ну или вот 470 нанофарад. Ну, то есть на выход этой оптопары. Вот оптопара. Еще раз покажу. Вот она. Это ИК-804. То есть после этого больше ничего делать не надо. Трансформатор вообще перестает шуметь. Телевизор сразу включается и нормально работает. Без всяких мерцаний, полосок, наводок и так далее.